Вы смотрите «Актуальное интервью», в студии Петр Васильев. Здравствуйте. Глава Якутии Айсен Николаев 5 сентября принял участие в совещании у президента России Владимира Путина по развитию дальневосточных городов. По итогам совещания президентом был дан ряд важных поручений по финансированию проектов из федерального бюджета. Сегодня поговорим об основных направлениях развития столицы республики, касающихся транспортной инфраструктуры и дорожного хозяйства. Наш гость в студии Владимир Сивцев, министр транспорта и дорожного хозяйства Республики Саха-Якутия. Владимир Михайлович, здравствуйте. Здравствуйте. Ну, я предлагаю начать с основных направлений развития столицы республики, которые поддержал президент. Что вот входит в мастер-план Якутска по вашему направлению? Ну, хотелось бы отметить, что вопросы транспортного обеспечения жителей республики, строительство транспортной инфраструктуры, они стоят всегда очень остро и ввиду обширности территорий, климатических особенностей, да, сезонности завоза грузов, вопросы значит, транспортной доступности, строительства тех или иных объектов инфраструктуры, они всегда капиталоемкие и по времени тоже занимают достаточно много времени и требуют значительных затрат, в том числе финансовых. Но мы планомерно работаем над этой задачей, поступательно ставим министерство вместе с правительством республики, значит, ставит вопросы транспортного обеспечения на федеральном уровне постоянно. Арсений Сергеевич Николаев, глава нашей республики, ставит самые амбициозные задачи. И, безусловно, сегодня, благодаря таким инструментам, как мастер-планы, особенности дальневосточных городов, когда вот в таком формате, в рамках обсуждения на уровне президента страны даются конкретные поручения реализации тех или иных проектов за счет федерального бюджета, это, конечно, очень хорошо и правильно. Да? И мы сегодня, хотелось бы отметить, что сегодня вот по направлению транспорта в мастер-планы и в перечень поручений президента вошли значит, ряд важнейших таких проектов, реализация таких проектов, например, таких как строительство Ленского моста, приведение в нормативное состояние федеральной дороги Колыма и ускорение строительства моста через реку Алдан на этой трассе, реконструкция международного терминала аэропорта Якутск, завершение строительства Жатайской судоверфи и значит, в мастер-плане отдельное внимание уделено развитию улично-дорожной сети города Якутска, в том числе объездных, кольцевых дорог. Вот. Ну и отдельный вопрос не могли поставить по завершению реконструкции взлетно-посадочной полосы, которая вот буквально на днях должна завершиться. Ну, раз мы уже затронули объекты, которые вошли в мастер-план, я предлагаю поговорить о некоторых из них подробнее. Начнем, пожалуй, с Ленского моста. Объект вошел в 5-летний план развития дорожной деятельности страны. Какие этапы строительства, что сделано и что еще предстоит сделать? Работа по Ленскому мосту значит, идет поступательно за последние вот несколько лет. Мы плотно работаем с многими институтами научными, и МГУ имени Ломоносова, и Гидрологический университет, и Институт мерзлотоведения. Сегодня первый этап подготовка территории она завершена. Там вынос электрических сетей, вынос газовых сетей, то есть площадка под строительство, она подготовлена. Сегодня второй этап проектно-сметной документации, который включает в себя непосредственно сам вантовый мост и левобережный подход, оно находится в главгосэкспертизе. Буквально на днях мы ожидаем положительное заключение и, соответственно, что даст нам возможность получить разрешение на строительство и уже начать готовиться к строительству и, соответственно, начать это строительство. Мост собой представляет трехпилонный вантовый мост. Значит, длина моста там 2,4 километра. Есть эстакадная часть, которая также была сформирована с учетом гидрологии. Пролеты моста по 840 метров для лучшего прохождения ледового паводка, ледохода. Значит, высота пилонов, центральный пилон 294 метра, значит,
боковые пилоны 194 метра, судовой ход примерно 16,5 метров. Ну, и в целом весь мостовой переход с подходами, длина его 14,1 километр. Сегодня стоимость определена не более 130 миллиардов рублей. Значит, источники для него, напомню, мы реализуем этот проект в рамках региональной концессии. Значит, источники, как по федеральной части, они определены в пятилетнем плане. Сегодня мы ожидаем, что с учетом прошедшего совещания дополнительные источники, в том числе до конца года, они будут определены из федерального бюджета. Владимир Михайлович, на совещании говорили еще об одном мосте, это мост через реку Алдан, и в том числе и реконструкция федеральной трассы Колыма. Вот какие работы там идут? Ну, если говорить о федеральной трассе Колыма, то сегодня мы знаем, в прошлом году пришел асфальт до Чурапчи. Сегодня проводятся работы на наиболее опасных участках, где это разные прижимы, соответственно, наиболее узкие места. И сегодня работа там продолжается. В целом планы по данной дороге у Федерального дорожного агентства порядка 85 километров. Общая стоимость там свыше 15 миллиардов рублей. Но с учетом прошедшего совещания уверен, что значит, объемы дорожно-строительных работ, ремонтных участков здесь будут в разы увеличены. И федеральная дорога Колыма будет приведена в нормативное состояние. Одним из основных объектов, да, действительно, там на этой дороге является мост через реку Алдан. Также капиталоемкий объект, большой мост. Сегодня там проведены обоснования инвестиций. Стоит вопрос о начале разработки проектно-сметной документации, но мост порядка 4 километров, он состоит из двух частей. Это один через реку Амга, другой через реку Алдан. И сегодня, с учетом данных президентом страны поручения, уверен, самая активная работа по разработке проектно-сметной документации по проведению изысканий, она уже будет начата. И как и до этого выходили поручения президента, круглогодичное сообщение на федеральной дороге Колыма должно быть обеспечено до 2030 года. Объект большой, строиться будет тоже достаточно много времени, нужно порядка 3-4 лет, не менее. Ну, тем не менее, большие капиталоемкие по времени проекты, это мосты. Еще такой же масштабный проект — это Жатайская судоверфь. Каковы плановые мощности будут и на каком этапе находится строительство? Ну, данный объект Жатайская судоверфь у нас уже реализуется. Планировали, значит, завершить в этом году. Вместе с тем сроки переносятся по объективным причинам. Это удорожание объекта, напомню, и буквально за последнее время стоимость отдельных стройматериалов, значит, повысилась не менее чем в 2 раза. Мы сегодня говорим о том, что у нас определенный дефицит, порядка 1,060 миллионов рублей. Это объективно доказанное удорожание, в том числе подтвержденное главгосэкспертизой. И хотел бы напомнить, что объект строится по линии государственной программы развития Арктики и по линии Минпромторга. Вместе с тем есть договоренности, что в целом федеральный пакет акций, которым это порядка 52%, будет передан в республику, и, соответственно, это будет полностью республиканский объект. Сегодня строительная готовность у нас 70%. Значит, в том числе объективно задержали сроки, это и санкционное давление. Имелась необходимость заменить, импортозамещение провести по тому оборудованию, которое планировалось по проекту изначально. Сегодня все это определено, и плановый срок до конца 2024 года, и с середины 2025 года планируется производить до 10 судов в год класса река-море.
Мгм. Ну, я предлагаю поговорить еще о воздушной гавани, главной воздушной гавани нашей республики, аэропорта Якутск. Александр Сергеевич озвучил вопрос необходимости сертификации аэродрома. Для чего это нужно, когда закончится реконструкция взлетно-посадочной полосы и как проходит сама сертификация? Значит, по взлетно-посадочной полосе города Якутска, да, сегодня бетонные работы на полосе завершены. Они завершены были 5 сентября. Сейчас идет монтаж светосигнального оборудования. Ожидаем, что к 18 сентября эти работы будут завершены. И это позволит, значит, провести облет на предмет работы, значит, светосигнального оборудования, проверки, значит, приемки взлетно-посадочной полосы, этих работ, которые, значит, там проведены. И, значит, после заключения Ростехнадзора о соответствии облета пройдет сертификация, и мы ожидаем, что с 1 октября, значит, авиакомпании будут осуществлять полеты на полной длине всей полосы 3200 метров. Соответственно, продажи билетов уже с 1 октября на зимнее расписание они уже открыты. И, соответственно, ожидаем полеты без ограничений после 1 октября. Ну и в заключение коротко поговорим о международном терминале аэропорта. Вот какие работы там сейчас ведутся? Международный терминал города Якутска, проект этот обсуждается давно, даже была разработана проектно-сметная документация, но опять же в связи с импортозамещением проводились работы по перепроектированию. К 30 сентября закончится подготовка ПСД. Далее мы планируем, соответственно, пройти госэкспертизу. Проект будет реализовываться в рамках льготного финансирования госкорпорации ВПРФ. Объект предполагает собой, значит, установку нового удобного для обслуживания пассажиров на международных рейсах оборудование, которое это досмотровое оборудование, багажное оборудование, телескопические трапы также. И, соответственно, все будет соответствовать нормам международных правил безопасности, транспортной безопасности. Владимир Михайлович, ну, уверен, что планы, которые поставили перед собой, они все реализуются. Спасибо, что пришли к нам в студию и ответили на наши вопросы. Спасибо большое. Ну, я напомню, это была программа «Актуальное интервью». До новых встреч.